Мы почти никогда не пользуемся входной дверью нашего дома. Большую часть времени мы приходим и уходим через боковую дверь в гараж или через раздвижные стеклянные двери, ведущие на террасу. Справа от входа находится официальная гостиная, безупречная и нетронутая, хотя на самом деле никто не проводит там времени. Слева, в конце прихожей, находится коридор, соединяющий 3 спальни, включая нашу просторную главную спальню и гостевую ванную комнату. В этой гостиной, всегда окутанной темнотой благодаря тяжелым шторам, у дальней стены стоит белый диван-кровать. По бокам от него стоят большие кресла с подголовниками, все они обращены к крепкому журнальному столику из орехового дерева. Эта комната не имела особого значения в нашей повседневной жизни до того утра. Поздним утром я обнаружил, что сижу в одном из этих кресел с подголовниками, отвернувшись от арки, соединяющей вход в гостиную. Сидя там, я часто ловил себя на том, что размышляю о своей жизни и подсчитываю, что мне предстоит потерять. Пока Клары не было, а наш брак разваливался, мне было о чем подумать. Что будет с нашими общими друзьями? Сколько из них встанут на ее сторону? А еще есть дом, и я, вероятно, потеряю и его. Не говоря уже о перспективе годами выплачивать алименты и видеть, как половина моего чистого капитала исчезает вместе с судебными издержками. Тем не менее, пока я сидел там, было ясно, что самым большим препятствием были не деньги или имущество, это были отношения с Кларой. Если бы мне пришлось описать ее одним словом, это было бы мстительность. Она преуспевала, усложняя жизнь. Пока мои мысли блуждали, я услышал, как скрипнула боковая дверь. Клара вернулась из продуктового магазина. Тогда я понял, что мне следовало притвориться, что я в спальне, вне поля зрения, чтобы избежать неизбежной драки, если она застанет меня здесь. Ссоры были частыми, и они всегда были из-за ничего. Может, я не так загружал посудомоечную машину, или, может, она просто была в настроении и хотела на ком-то выместить свой гнев. В любом случае, я знал, что она затевала споры только для того, чтобы держать меня в напряжении. Клара могла неделями тянуть ссору из-за самых незначительных вещей. Я научился рассеивать ее гнев как можно быстрее, потому что жить в постоянном конфликте было невыносимо. Хитрость заключалась в том, чтобы быстро ее успокоить, даже если я знал, что очередная ссора не за горами. После 10 лет этого я видел только 2 выхода — смерть или развод. Но каким-то образом я продолжал пытаться все уладить, в основном для собственного спокойствия. Речь не шла о том, чтобы сделать ее жизнь лучше, потому что ничто никогда не сделает этого. Я услышал, как закрылась дверца морозильника, давая понять, что она закончила убирать замороженные продукты. Она скоро позовет меня, попросив принести оставшиеся продукты, и я приготовился к неизбежному потоку приказов и жалоб. Вместо того, чтобы двигаться, я сидел неподвижно, пытаясь отсрочить конфронтацию. Ее свист, которым она пользовалась так, словно я был собакой, раздражал меня больше всего, но на этот раз я его не слышал. Вместо этого я услышал ее шаги, приближающиеся к входной двери. Если бы я обернулся, я бы увидел ее стоящей на кафельном полу у входа, проверяющей, свободен ли путь. Она, должно быть, решила, что я работаю снаружи над этой чертовой беседкой на заднем дворе. Пока она стояла там, ее телефон запищал, и я услышал, как она звонит отцу. Она рассказала о встрече с ним в четверг днем и упомянула, что позвонит ему на работу после 13 часов. Я сидел там, все еще незамеченный, пока она заканчивала разговор небрежным прощанием. Я услышал, как щелкнул ее телефон-раскладушка и ее шаги, удаляющиеся к раздвижным стеклянным дверям. Она окликнула и свистнула в сторону беседки,
предполагая, что я работаю снаружи. Стук в груди и прилив крови к ушам казались слишком знакомыми. Я уже попадал в напряженные ситуации, мое время в армии научило меня сохранять спокойствие под давлением. Правило номер 1 — никогда не паниковать, если на вас не нападают напрямую. Вместо этого вы используете свои знания, сохраняете невозмутимое выражение лица, контролируете дыхание и ведете себя так, будто все в порядке. Я встала, вошла в кабинет и сказала: «Я здесь». Я была в ванной. Мне нужно сбегать в хозяйственный магазин за деталями для беседки. Я прошла через кухню к боковой двери, намеренно избегая зрительного контакта с ней, когда проходила мимо. Я удивлялась, как мне удалось произнести эти слова так спокойно, сопротивляясь желанию сорваться. Она бросила на меня взгляд, заметив мое раскрасневшееся лицо, и велела мне надеть шляпу. «Ты же не хочешь обгореть на солнце? Я не хочу видеть, как твоя кожа облупится через пару дней», — сказала она, как будто ей было действительно не все равно. Затем она напомнила мне о продуктах, которые еще нужно было принести, и предупредила меня не выходить весь день. Она бросила телефон в сумочку и вышла, чтобы осмотреть мою работу над беседкой, несомненно, приберегая еще больше критики для моего возвращения. Вот такая Клара, ее разговоры всегда были инструкциями, за которыми следовала либо подразумеваемая, либо явная критика. Когда она оказалась на заднем дворе, я схватил ее телефон, проверил последний набранный ею номер, запомнил его и сунул обратно в ее сумочку. Забрав продукты, я уехал на своем пикапе, но не поехал в хозяйственный магазин. Вместо этого я проехал несколько кварталов до местного парка, где мог спокойно посидеть некоторое время. Первые 15 минут я сидел там, снова и снова прокручивая в голове этот короткий разговор. Мне нужно было точно запомнить каждое слово, чтобы позже сделать заметки. Не было никакой ошибки в значении этого слова. У моей жены был роман. И не где-нибудь, возможно, прямо у нас дома, может быть, даже в нашей постели, пока я был на работе, надрывая спину. Меня охватила ярость. Неужели я серьезно работаю, чтобы платить за ее измену? Мне казалось, что я оплачиваю ее предательство. Но потом я задался вопросом, кто этот человек, которого она называла папочкой. Это точно был не ее настоящий отец, телефонный код был местным, а ее родители жили на другом конце страны в Калифорнии. Я вспомнил ранние дни нашего брака, когда она иногда называла меня папочкой в интимные моменты, хотя она не делала этого уже много лет. Я думал, что это ее способ намекнуть на то, что она хочет детей, но мы решили не заводить их. Через пару лет брака Клара всегда была папиной дочкой, но этот папа казался другим. Практические мысли всплыли, когда я обдумывал свой следующий шаг. Этот парень, ее любовник, вероятно, пробирался через задние ворота, шел по переулку. Он должен был появиться в четверг, это я мог понять. Я подумал о том, чтобы подождать его там, подстеречь его, когда он появится, но что я тогда буду делать с Кларой? Если парень придет пешком, его машина должна быть припаркована где-то поблизости. И тут меня осенило, он, вероятно, оставил свою машину в парке. Мне нужно было выяснить, кто этот парень. Очевидным решением было позвонить по номеру, который она набрала со своего телефона. Я мог бы попросить кого-нибудь другого позвонить, притворившись, что это ошибка. Женщина, вероятно, лучше всего подошла бы для этой работы, люди более склонны говорить с женщиной. Так кому я мог доверить этот звонок? Кто еще мог знать что-то об этом беспорядке? Ответ пришел мне на ум: лучшая подруга Клары, Майя. Если кто-то и знал об этом, так это она. Майя и Клара были близки много лет,
и если Майя не была посвящена в тайну, то никто другой не будет. Сестра Клары ничего не знала, они не были близки с того ужасного развода, через который прошла ее сестра, что практически отрезало ее от семьи. Но Майя, она была ключом. Проблема была в том, что я хорошо знал Майю, а она всегда была и моим другом. Но когда дело доходило до этого, женщины, как правило, держались вместе, и я не мог рассчитывать на ее преданность. Майя была замужем за Алексом, парнем на 15 лет старше ее, и на первый взгляд они выглядели самой счастливой парой в мире. Майя, вероятно, рассказала все Алексу, но расскажет ли она ему об этом? А что насчет Алекса? Мог ли я доверить ему это? Мы с Алексом не были особенно близки, но он был честным парнем. Если бы он что-то знал, я нутром чувствовал, что он бы мне уже рассказал. Тем не менее, я решил дать ему шанс. Алекс проводил свои субботы на поле для гольфа, работая послом доброй воли в обмен на бесплатные раунды гольфа. В более тихие будни я направлялся туда, тщательно обдумывая, как подойти к разговору. Я не мог просто выложить все на чистоту, что, если это дойдет до Майи, а затем до Клары. Мне нужно было быть умным в этом вопросе. Я ехал рядом с Алексом в гольф-каре, пока он совершал свои обходы, проверяя условия на 7-й лунке. Я задал гипотетический вопрос, спросив его, как он ведет конфиденциальные разговоры. Сохранит ли он что-то в тайне или поделится этим с Майей? Алекс странно посмотрел на меня и продолжил ехать еще некоторое время. Я надавил, спрашивая, всегда ли они с Майей делились тем, что слышали, даже когда это должно было быть конфиденциальным. В конце концов Алекс вывел тележку на траву и повернулся, чтобы посмотреть прямо на меня с этим странным выжидающим выражением. «Ты хочешь что-то у меня спросить?» — сказал он, сверля меня глазами. Я колебался, но решил пойти. Я спросил его, может ли он поддержать наш разговор между нами, даже если это будет что-то серьезное. Алекс помедлил, затем сказал, что не поднимет этот вопрос с Майей, если она специально не спросит. Он просто так себя вел. Он не любил лгать своей жене, но и не выдавал информацию, о которой она не просила. Мне было ясно, что Алекс что-то знал, я это чувствовал. Он просто ждал, когда я задам правильный вопрос. Поэтому, сделав глубокий вдох, я, наконец, высказался. Я спросил его напрямую, знает ли он что-нибудь о том, что у Клары был роман, происходит ли это сейчас или было в прошлом. Вот тогда Алекс все и выдал, как будто слишком долго сдерживал себя. Он рассказал мне о вечеринке у Холденов на прошлый Новый год. Все были снаружи, готовясь к фейерверку, когда Майя почувствовала тошноту от слишком большого количества шампанского. Она не была большой любительницей выпить, поэтому поднялась наверх в ванную. Пока она была там, она услышала, как кто-то возится с дверной ручкой, пока ее рвало в туалете. Приведя себя в порядок, она вышла в коридор и услышала какие-то звуки дальше, где находились спальни. Майя подумала, что кто-то еще может быть болен, поэтому пошла проверить. Но когда она повернула за угол в конце коридора, она увидела Клару, мою жену Клару, прижавшуюся к стене с каким-то большим парнем между ее ног, его руки по всей ее поверхности. Не было никаких сомнений в том, что происходит, и Клара посмотрела прямо на Майю и отмахнулась от нее, как будто ей было все равно. Она просто улыбнулась и сделала ей легкий жест «убирайся». По дороге домой Майя все рассказала Алексу. Они обсудили это, но поскольку Клара и Майя были друзьями так долго, Майя не хотела сталкиваться с ней, не обдумав все как следует. Алекс сказал, что Майя хотела рассказать мне сразу, но они решили отложить это в сторону, по крайней мере на время. Теперь же Алекс подумал, что мне нужно знать.
В конечном итоге Айрис столкнулась с Кларой по поводу той ночи с Сэмом. Джеймс, моя жена, в своей обычной тонкой манере заявила, что это было разовое событие, ошибка, вызванная слишком большим количеством алкоголя, ссорой со мной и настойчивыми ухаживаниями Сэма. Она изобразила Сэма как богатого хулигана, человека, который женился из-за денег и знает, как кидать своим весом. Айрис, зная плохую репутацию Сэма, попросила меня молчать, сказав, что не стоит рушить мой брак из-за одной пьяной оплошности. Но я ясно дал понять Айрис одно: если я когда-нибудь узнаю наверняка, я не буду лгать, чтобы защитить Клару. Я не собираюсь нести это бремя. И Алекс, он признался, что все это тяготило его последние 5 месяцев. Хотя он был рад, наконец, рассказать мне, он выглядел искренне расстроенным. «Чувак, мне неприятно говорить тебе это, но это еще не конец». Айрис думала, что Клара закончила с Сэмом, но она ошибалась. Я подслушала, как она разговаривала с ним всего час назад. У меня скрутило живот, когда я осознала это. Это была далеко не закрытая глава. Клара не отпустила Сэма, и кто знает, у нее, возможно, уже появился новый любовник. Алекс предложил нам вернуться к нему, чтобы обсудить это с Айрис. Мы ушли с поля для гольфа по отдельности, и когда мы добрались до их дома, Алекс сообщил ей эту новость. Айрис села, и навернулись слезы. Она надеялась, что Клара свернула за угол, что, возможно, ее предательство осталось в прошлом. Но узнав, что Клара все еще связана с Сэмом или кем-то еще, она разбила всю свою веру. В каком-то смысле Клара тоже предала ее, раскручивая свою ложь и увлекая всех за собой. После того, как Айрис взяла себя в руки, я высказала смелую просьбу. «Айрис, у меня есть телефон Клары, и я знаю номер, по которому она звонила. Можешь позвонить, сделать вид, что набрала не тот номер, и попытаться узнать его имя. Мне просто нужно подтвердить, с кем она сейчас якшается». Айрис, как всегда резкая, с ее театральным опытом и безупречным английским акцентом, согласилась. Она была не просто редактором, работающим из дома, с докторской степенью по английской литературе, она была мастером социальной инженерии, когда ей это было нужно. Она набрала номер по громкой связи. Она послала гладко, как шелк: «Привет, это Сэм Джеймс», — ответил голос. Айрис моргнула, сбитая с толку тем, как легко это было сделать. «Извините, ошиблась номером», — быстро сказала она, завершая звонок. Она вздохнула, покачав головой. Ну, это было разочаровывающе, но ответ был ясен: Клара не порвала с Сэмом, ни в коем случае. Мы сидели и размышляли над нашими вариантами. Я знал, что должен поймать Клару на месте преступления, и я не просто искал конфронтации. Мне нужны были неоспоримые доказательства. Мне нужно было загнать ее в угол достаточным количеством фактов, чтобы она не смогла выпутаться, разоблачив каждую ложь, которую она сплела. Нанять частного детектива казалось вариантом, но стоимость и неопределенность того, что они найдут до четверга, заставили меня колебаться. Мне нужно было что-то более быстрое, более немедленное. В комнате стало тихо, пока мы все думали о нашем следующем шаге. Затем Айрис, ее голос был полон гнева, нарушила тишину. Почему бы нам не использовать кого-то из ее близких? Может, я смогу заставить Клару признаться во всем. Я скептически приподнял бровь. Ты действительно думаешь, что она откроется тебе? Глаза Айрис сузились. Никогда не недооценивай злую женщину. Я устал от того, как она обращалась со всеми нами. Поверь мне, я могу придумать историю, которая заставит ее все выложить. И именно это мы и сделали. В течение следующего часа мы с Айрис придумали план.
Она должна была позвонить Кларе, изображая отчаяние, и попросить встретиться за чашкой кофе в понедельник утром. Алекс оснастил одну из старых сумочек Айрис скрытой видеокамерой, расположив ее так, чтобы записывать все. Идея была проста. Айрис должна была сыграть роль женщины, испытывающей конфликты, которая хочет уйти от своего брака, надеясь, что Клара проявит сочувствие и раскроет свои грязные секреты в процессе. В тот понедельник Айрис пришла в кофейню пораньше. Она выбрала столик под навесом, расположив сумочку так, чтобы получить лучший ракурс, и одновременно проверяя звук, чтобы мы могли уловить каждое слово. Алекс отлично справилась с установкой, спрятав объектив и микрофон внутри конструкции сумочки, закрепив все липучкой. Она была готова к работе всего одним нажатием кнопки, а на карте на 16 ГБ было более чем достаточно места, чтобы запечатлеть все. Когда пришла Клара, Айрис поприветствовала ее с дружелюбной улыбкой, небрежно попросив ее принести им кофе, пока она будет спасать стол. Как только Клара отвернулась, Айрис нажала кнопку, гарантируя, что камера работает. Когда Клара вернулась, они провели несколько минут в светской беседе, прежде чем Айрис перешла к делу. Айрис наклонилась, и ее голос понизился, как будто она доверяла глубокую тайну. Она рассказала Кларе об этом парне, который проявлял к ней интерес. «Я не знаю, что делать», — сказала она, притворяясь неуверенной. «Он привлекательный, и прошло много времени с тех пор, как Алекс и я, вы знаете. Он полностью доверяет мне, и я никогда ему не изменяла, но сейчас я чувствую искушение. Что бы ты сделала?» Клара, не задумываясь, ответила со своей обычной прохладой. «Давай, девочка. Я честно не знаю, почему ты не сделала этого раньше. Алекс милый и все такое, но, брось, он уже давно не в расцвете сил. Ты все еще молода, все еще мила. Я всегда думала, что ты отлично выглядишь, и, честно говоря, я никогда не понимала, зачем ты тратишь на него свое время». Айрис, ошеломленная холодностью Клары, надавила еще сильнее. «Так ты действительно не жалеешь о той истории с Сэмом на новогодней вечеринке?» Клара пожала плечами, ее тон был небрежным, почти пренебрежительным. «Дорогая, я не буду тебе лгать». Айрис продолжала давить на Клару во время их разговора, подталкивая ее рассказать больше о ее продолжающемся романе. «Теперь, когда ты в похожей ситуации, мы можем говорить свободно», — сказала Айрис, поддразнивая Клару. «Мне так любопытно сейчас. Я думаю попробовать это сама. Как это вообще началось у вас с Сэмом? Ты все еще с ним встречаешься?» Глаза Клары загорелись от волнения. «А позволь мне рассказать тебе», — сказала она, наклоняясь. Она рассказала об их встрече на вечеринке в честь Хэллоуина у Холдена, как все началось, когда Сэм бросил на нее долгий взгляд. Они встретились тайно на лестничной площадке, прежде чем оказаться в ванной. Она подробно рассказала об их страстном моменте, говоря о физическом присутствии Сэма и его качествах. С усмешкой она призналась, что все еще видит его, добавив с извращенным чувством гордости, что они встретятся на следующей неделе в ее собственной постели. Айрис спросила обо мне, ее голос был пронизан фальшивой заботой. «Ты не чувствуешь себя виноватой?» «Я имею в виду, как насчет Макса». Клара отмахнулась от вопроса взмахом руки. «Макс, муж», — сказала она небрежно. «Ты не относишься к мужу как к любовнику, они служат разным целям. Макс здесь, чтобы заботиться о вещах, чтобы дать мне близость, которую я хочу, но не более того. Он просто предсказуем». Она рассмеялась, описывая, как она манипулировала мной с помощью маленьких трюков, например, проверяя наличие духов, чтобы заставить меня думать, что она никогда не изменит. Присутствие Макса рядом,
это как иметь маленького друга гея», — добавила она жестоко. «Он послушный, управляемый, и я даже не беспокоюсь о том, что он застанет меня с кем-то. Он никогда ничего не заподозрит». Айрис, продолжая притворяться, спросила, была ли Клара с другими мужчинами, кроме Сэма. Клара откинулась назад, явно наслаждаясь собой. «А много», — сказала она со смехом. Я сбилась со счета. Моим первым был парень, которого я подцепила в супермаркете в первый год нашего брака. Мы метались по отелям в течение 6 месяцев, пока он не стал слишком навязчивым. Потом были другие, в основном на одну ночь, друг камевояжер, увлекающийся какими-то довольно извращенными вещами, но он приходил всего несколько раз в год, так что все получилось идеально. Она говорила с мрачным чувством удовлетворения о Сэме, говоря, что он продержался дольше, чем большинство ее любовников, описывая его как нетерпеливого пса, который знал, как доставить удовольствие. Айрис продолжала расспрашивать, спрашивая, есть ли у жены Сэма, Зои, какие-либо соображения. Клара снова пожала плечами. Зои ничего не знает. Она была занята работой, пока он развлекался. Я контролирую, когда Сэм видит меня, а не наоборот. Клара, казалось, почти гордилась своим доминированием над расписанием Сэма. В этот момент Айрис представила своего вымышленного любовника, Джейка, придерживаясь истории, которую мы создали ранее. Хотя детали были выдуманы, Клара верила каждому слову и поощряла Айрис нырнуть с головой в дело, не проявляя никаких колебаний. Айрис выразила сомнение в том, сможет ли она манипулировать Алексом так, как Клара меня, но Клара заверила ее, что это просто. «Это как в животном мире», — сказала Клара. «Всегда есть альфа. Я альфа в своем браке, и ты тоже можешь им быть. Просто начните с Джейка и посмотрите, куда это вас приведет. Алекс все еще будет там, вписываясь в свою подчиненную роль». Клара продолжала небрежно, говоря о сопутствующих рисках, особенно ЗППП. Айрис спросила, предохранялась ли она, и Клара призналась, что с Сэмом это часто было грубо и агрессивно. «Однажды я испугалась, потому что мне было больно писать», рассказала она о случае, когда она заразилась гонореей, но смогла скрыть это, сказав мне, что у нее инфекция мочевыводящих путей. Она рассмеялась, рассказывая, как она позволила мне уйти и поиграть на гитаре с друзьями, пока она тайно разбиралась со своими настоящими проблемами. После этого разговор быстро закончился. Айрис, горя желанием вернуть запись Алексу и мне, поблагодарила Клару за совет и ушла. Вернувшись к себе домой, Алекс и Айрис включили мне видео, и мы молча смотрели, испытывая отвращение к тому, что увидели. Было шокирующе слышать, как жестоко Клара говорила обо мне. Даже Алекс и Айрис, которые знали ее много лет, были ошеломлены тем, насколько манипулятивной и бессердечной она была, когда никто не видел. После видео Айрис снова упомянула Зои Джеймс. Она вслух задавалась вопросом, подозревала ли Зои в неверности Сэма и стоило ли ей об этом рассказывать. Айрис казалась противоречивой, отмечая, что Зои часто выглядела несчастной, вероятно, из-за властной натуры Сэма. Но Айрис также беспокоилась, что рассказ Зои только взорвет все это, потенциально раскрыв план до того, как я смогу получить все необходимое. Она спросила, что я думаю, и я заверила ее, что не хочу, чтобы кто-то еще был вовлечен. «Я разберусь с этим по-своему», — сказала я, — «просто оставь это между нами. Если Зои позвонит, не отвечай. Позволь мне взять на себя полную ответственность за все, что произойдет дальше». Они оба кивнули, понимая серьезность ситуации. Айрис, пытаясь меня утешить, сказала мне не делать ничего опрометчивого. Я заверил ее, что не планирую ничего жестокого,
просто что-то, что даст Кларе понять, что я не такой послушный, как она думала. Мы расстались, договорившись, что никто больше не узнает об этом, пока я не буду готов. Мне нужно было все обдумать, прежде чем решить, как двигаться дальше. Позже тем вечером Айрис сделала важный телефонный звонок Зои Джеймс, жене Сэма. После краткого повторного знакомства Айрис спросила, может ли Зои говорить свободно. Получив подтверждение, Айрис выложила суровую правду: Сэм изменял ей, а другая женщина была знакома Айрис лично. Айрис выразила сожаление и убеждение, что Зои имеет право знать. На другом конце провода наступила тишина, прерываемая всхлипами и тихими всхлипами. Затем Зои открылась, признавшись в своем разочаровании. Сэм уже сбился с пути год назад, но умолял о прощении и обещал перемены. Она приняла его обратно, поставив четкий ультиматум: еще одна ошибка, и их браку конец. Айрис предложила Зои поддержку и любую помощь, в которой она нуждалась, чтобы справиться с трудной ситуацией. Оценив этот жест, Зои раскрыла условия их брачного соглашения, которое оставит Сэма ни с чем, если она сможет доказать его неверность. «Он бесполезен», — сказала она, — «годится только для того, чтобы играть роль трофейного мужа на мероприятиях и развлекаться с женщинами за моей спиной». С твердой решимостью Зои сказала Айрис, что на этот раз Сэм заплатит за его предательство. В ответ я предложил помочь собрать доказательства в поддержку ее дела. Зои оценила предложение, но заверила нас, что сможет продержаться несколько дней, пока мы собираем доказательства. Мы договорились встретиться в офисе Айрис в следующий понедельник, чтобы окончательно утвердить наш план. В 13 часов я прибыл в офис Айрис, где Зои уже ждала. Представившись жене мужчины, который встречался с Кларой, я положил видеокамеру на стол Айрис и включил запись признания Клары. Экран был тусклым, но звук был четким. Пока Зои слушала разговор между Кларой и Айрис, шок на ее лице быстро сменился слезами. Я протянул ей руку, предлагая то немногое утешение, которое мог, признавая, что это предательство не было для нее совсем уж неожиданным. У Сэма была долгая история неверности, и теперь у нее были неоспоримые доказательства. Когда видео закончилось, я изложил свои планы противостояния Кларе и Сэму во время их следующей встречи, предложив Зои поучаствовать в них любым удобным для нее способом. Она на мгновение замолчала, прежде чем довериться мне о годах эмоциональной манипуляции и запугивания, которые она претерпела от рук Сэма. Она не просто злилась, она хотела увидеть, как он заплатит. «Я больше не боюсь», — сказала она. «Я хочу поменяться с ним ролями, заставить его страдать так же, как страдала я». Я спросил ее о ее намерениях, намекая на возможность того, что все станет грязным. «Я не хочу причинять реальный ущерб», — заверил я ее, — «но все может обостриться». Зои кивнула. «Пока он получит то, что ему причитается, мне все равно». Приведя план в действие, я покинул кабинет Айрис, но остаток рабочего дня прошел в размытом виде. Слова Клары из видео снова и снова прокручивались у меня в голове. Некоторые из ее слов ранили меня глубоко. Я не мог отрицать, что в ее восприятии меня как покорного, может быть, даже немного слабого человека, была правда. Но эти слова только разжигали во мне огонь. «Четверг», — сказал я себе, — «станет днем, когда я покажу ей другую сторону себя, сторону, которую она раньше не видела». Вторник и среду я провел на работе, но производительность резко упала. Мой разум прокручивал все возможные сценарии, пытаясь предугадать, как все может обернуться, когда я столкнусь с Кларой и Сэмом. Я не мог позволить себе облажаться, но я знал, что как бы тщательно я ни планировал, все равно будут переменные, которые я не смогу контролировать.
Импровизация будет иметь ключевое значение, и я начал готовить себя морально и физически ко всему, что может произойти. Дома атмосфера была напряженной. Клара, должно быть, чувствовала, что что-то не так, но мы сводили наши разговоры к минимуму. Она, как всегда, пыталась подтвердить свое доминирование, но я оставался отстраненным, не давая ей той реакции, которую она ожидала. По иронии судьбы, она, казалось, была взволнована еще больше, чем когда-либо, предстоящей встречей с Сэмом, несомненно, фантазируя о встрече и о том, что она может принести. Она понятия не имела, что на самом деле грядет. Во вторник вечером, пока Клара была в душе, я рылся в ящиках комода и нашел старый сувенир от моего деда, набор стальных кастетов, которые он снял с немецкого солдата во время Второй мировой войны. Мой дед, ветеран вторжения в Нормандию, всегда предупреждал меня об ответственности, которая шла с таким предметом. «Используй его только в случае крайней необходимости», — сказал он мне. Когда я держал в руках холодный металл, я понял, что этот день, возможно, наконец-то настал. Это была война другого рода, и я был готов к битве. В четверг утром я заставил себя плотно позавтракать, зная, что мне понадобится энергия для того, что меня ждет впереди. Обед не входил в планы, мои нервы позаботятся об этом. Но я хотел быть в лучшей форме, когда наступит этот момент. В офисе я проделал свою обычную работу, но продолжал поглядывать на вещи, которые я спрятал в гостевой спальне дома, готовясь к любой конфронтации, которая может произойти. Стальные кастеты уже лежали на моем столе, постоянно напоминая о том, что я готов сделать, если ситуация выйдет из-под контроля. К часу дня я был готов. Я переоделся в джинсы, футболку и прочную пару кроссовок, убедившись, что мой мобильный телефон, ключи, кошелек и кастеты находятся в пределах легкой досягаемости. Прежде чем Клара успела мне позвонить, я позвонил ей со своего офисного телефона, сохраняя голос спокойным и нейтральным. Я сказал ей, что, возможно, немного опоздаю домой, объяснив, что у меня встреча, и я буду недоступен по телефону до конца дня. Клара восприняла это как признак моей обычной покорности, не подозревая о буре, назревающей прямо под поверхностью. Вероятно, она воображала, что вознаградит меня позже, используя свои типичные манипулятивные чары, чтобы вернуть меня в строй. Тем вечером Клара сделала последнее приготовление к встрече с Сэмом. Они запланировали встречу в укромном уголке парка, в 20 минутах езды. Чего они не знали, так это того, что я буду ждать. Машины любовника не было, так что Зои, должно быть, высадила его. Я заметила, как он трусцой бежал к дому и тихонько проскользнул на задний двор через боковую калитку. Спрятавшись за кустом на краю дома, я нервно проверила время на выключенном телефоне. В 1 час 45 минут Клара наконец появилась, на ней было только бикини-стринг. Ее босые ноги шлепали по траве, когда она отпирала заднюю калитку. Оглядев переулок, она закрыла калитку и устроилась в шезлонге под пекановым деревом, дав мне понять, что пора действовать. Я оставил боковую калитку приоткрытой. С глубоким вздохом я проскользнула в проем, обогнула входную дверь и отперла ее своим ключом, пройдя по тому самому месту, где всего несколько дней назад была раскрыта измена моей жены. Я направилась в свободную комнату. Там я схватил беспроводную дрель и кое-какие скобяные изделия, затем вошел в главную спальню. Меньше чем за минуту я установил засов на внутреннюю сторону двери, оставив замок висеть на месте. Я также втиснул небольшой кусок дерева между дверью и зазором, чтобы Клара не смогла закрыть ее, если попытается. С колотящимся сердцем я пошел в гостевую комнату и взял видеокамеру. Теперь, с кастетом, удобно устроившимся на моей правой руке,
Это был он, момент, который я запланировал, тщательно срежиссированный, чтобы развернуться на моих условиях. Оставалось только ждать, что было агонией. Каждая секунда казалась вечностью, пока я ждал начала финального штурма. А что, если я что-то упустил? А что, если Клара открыла ворота слишком рано? А что, если ее возлюбленный приехал раньше? Но ничего не пошло не так. Мое дыхание было ровным, я сохранял позицию, видеокамера в одной руке, кастет сверкал в другой. Затем раздвижная стеклянная дверь открылась. Смех Клары смешался с низким мужским рычанием, а они были внутри. Я могла представить его руки повсюду на ней, когда они, спотыкаясь, ввалились в дом. Со своего наблюдательного пункта я видела, как Клара, уже сбросив вверх бикини, повела своего любовника в главную спальню, не потрудившись закрыть за собой дверь. Я последовала за ней, стараясь оставаться в тени, продолжая снимать. Опустившись на колени за дверью, я увидела, как они обнимаются. Клара закрыла глаза, медленно расстегивая его рубашку. Я установила камеру на комоде внутри двери, убедившись, что она запечатлела всю сцену, разворачивающуюся на кровати. Моя ярость кипела под поверхностью, но я заставила себя ждать, позволяя камере записывать каждый отвратительный момент для доказательства. Не будет места для отрицания. Спустя, как мне показалось, часы они наконец разделись. Клара назвала своего любовника «папочкой». Это болезненное прозвище подтверждало глубину ее проблем. Когда они двинулись вместе, ее голос превратился в крик, которого я никогда раньше не слышала, их тела переплелись, потерявшись в моменте. Я увидела достаточно. Крепко сжав кастет, я глубоко вздохнул и шагнул вперед. Клара заметила меня как раз перед тем, как я врезал кулаком Сэму по ребрам, заставив его свалиться с кровати. Ее крик пронзил воздух. Сэм, дезориентированный, попытался разобраться в ситуации, но он быстро перешел в гнев. Хулиган появился, его грудь раздулась, он приготовился противостоять мне. Я сделал несколько шагов назад, когда Сэм завернул за угол кровати, думая, что я отступаю. Клара, теперь стоявшая на коленях на кровати, вцепилась в простыни и закричала, чтобы я ушел, умоляя не причинять Сэму вреда. Игнорируя ее, я уперся задней ногой, бросился вперед и врезал кулаком с кастетом прямо в солнечное сплетение Сэма. Он рухнул на пол, его дыхание вырвалось с пронзительным хрипом. Паника наполнила его глаза, когда он попытался столкнуть меня, но я был слишком быстр. Сидя у него на груди, я наблюдал, как его руки отчаянно размахивали, пытаясь найти опору, чтобы снова дышать. Затем, с намеренной силой, я поднял правую руку высоко и опустил сталь на его лицо. Удовлетворительный хруст костей разнесся по комнате, когда кровь хлынула из сломанного носа и рта Сэма. Он был обездвижен, превратившись в хрипящее, булькающее месиво на полу. Удовлетворенный нанесенным мне ущербом, я встал и повернулся, чтобы выйти из комнаты. Голос Клары, когда-то неистовый, стал отчаянным, когда она поняла, что я не остановлюсь. «Макс, пожалуйста, не оставляй меня здесь. Он заставил меня. Он угрожал нам. Он сказал, что уничтожит тебя, если я не сделаю то, что он хочет». Я проигнорировала ее ложь, направляясь обратно к двери. Но когда я оттолкнула небольшой кусок дерева от заклинивания и закрыла дверь, я заперла засов на место. Теперь мы все были заперты, без выхода. Выражение лица Клары изменилось с гнева на чистую панику. Она была голой, в ловушке и полностью уязвимой для этой стороны меня, которую она никогда раньше не видела. Она пробормотала: «Макс, послушай, я знаю, что это выглядит плохо, но ты не понимаешь. Он заставил меня это сделать.
Он хулиган. Он угрожал мне. Я медленно приблизилась к кровати, сохраняя холодное выражение лица, пока Клара продолжала свои слабые попытки объяснить. Ее слова были пропущены мимо ушей. Я знала правду, и ничто из того, что она сказала, не могло этого изменить. «Заткнись. Ты лжешь», — скомандовал я ровным голосом. «Я знаю, что ты была с ним несколько месяцев». Сэм лежал на полу, булькая, явно испытывая боль, но все еще жив. Я не хотел, чтобы он умер, просто чтобы он достаточно пострадал, чтобы вспомнить. Я осторожно переложил его на бок около железной кровати, убедившись, что его дыхательные пути свободны для оттока крови. Затем я достал из комода 5 пар наручников. Один за другим я пристегнул его лодыжки и запястья к кровати, зафиксировав его на месте. Удовлетворенный, я снова обратил внимание на Клару. Она все еще лежала на кровати, ее лицо было бледным и полным страха. Не говоря ни слова, я снял ее ноги с матраса, завел руки за спину и надел наручники на запястье. Затем я повел ее в ванную и усадил на унитаз. Холодный, твердый край фарфора казался подходящим для того, что должно было произойти. Я поднял правую руку, убедившись, что она заметила блестящие кастеты на моем кулаке. «Теперь ты расскажешь мне все», — сказал я, мой тон был жестким. «Я хочу знать, как ты с ним познакомилась, почему ты это сделала, и с кем еще ты была за последние десятилетия». Я наклонилась ближе, мой взгляд был прикован к ней. «И даже не думай лгать. У нас есть целый день». Клара колебалась, вероятно, прикидывая, сколько я уже знаю. Она начала с истории о том, как на одной из вечеринок Холденов к ней подошел агрессивный мужчина. Она изобразила себя жертвой, заманенной в уязвимое положение, но я не купился. «Какая это была вечеринка?» — спросил я, зная, что Айрис была там. Она запнулась. Айрис могла что-то увидеть, но она видела нас только на новогодней вечеринке. Я горько рассмеялся. «Новый год. Попробуй Хэллоуин. И не говори мне, что это было только один раз. Я знаю о 20 других случаях». Ее глаза расширились, а она не ожидала, что я так много знаю. «Кто тебе сказал?» Потребовала она, ее голос повысился от гнева. «Ты удивишься», — сказал я, наслаждаясь разочарованием, промелькнувшим на ее лице. Может, Сэм хвастался, но это не важно. Айрис рассказала мне, и я скажу тебе вот что, у меня есть доказательства. Лицо Клары исказилось от ярости. Это Айрис. Я выцарапаю ей глаза. Но я знал о ней что-то, что разрушит ее брак, и я бы этим воспользовался. Она болтала о человеке по имени Джейк, фальшивом любовнике, которого они с Айрис придумали для какой-то аферы. Это было жалко, правда, вся эта ложь и игры, чтобы прикрыть ее собственное предательство. Но меня не интересовали ее непродуманные защиты. Я позволил ей говорить, сохраняя непроницаемое выражение лица. «Я уже знаю, что ты сказала на новогодней вечеринке», — прервал я, и я слышал достаточно. Еще немного лжи, и ты будешь объяснять ее моему адвокату. Бравада Клары сдулась при упоминании адвокатов, а она знала, что это конец. Я достал телефон и позвонил Зое. Пришло время заканчивать. «Зои, мы готовы к тебе», — сказал я со смехом. «Заходи». Через мгновение Зои вошла в комнату, на ее лице отражалась смесь гнева и удовлетворения, когда она увидела эту сцену. Сэм лежал на полу, закованный в наручники, голый и весь в крови. Клара, закованная в наручники и униженная, села на кровать. Я указал на них обоих.
Ну, Зои, я сохранил тебе часть его. Сейчас он ни на что смотреть, но он весь твой. А вот и его последняя любовница, моя будущая бывшая жена. Есть что сказать. Зои подошла к Кларе и, не колеблясь, сильно ударила ее по щеке. Звук разнесся эхом по комнате, и лицо Клары вспыхнуло с одинаковыми красными отметинами по обе стороны. Голос Зои сочился ядом. «Ты дура!» — выплюнула она. Я доверяла ему, и вот что я получаю. Как жалко. Зоя ухмыльнулась, повернувшись ко мне, ее гнев сменился темным весельем. Что мы будем с ним делать? Я ухмыльнулась. Я думаю. Вышвырнуть ее на улицу, без одежды. Посмотрим, сколько времени ей понадобится, чтобы найти себе другого компаньона. Я насмешливо подчеркнула это слово, взглянув на безвольное тело Сэма. Что касается его, ну, у меня есть этот новый охотничий нож, острый как бритва. Может, мне взять что-то, что он, кажется, ценит, и подарить ей в качестве прощального подарка? Зои подняла бровь, явно удивленная. Его инструмент, ты имеешь в виду? Это был бы интересный сувенир на память. Я рассмеялась. А может, я спрячу его яйца в хранилище, просто чтобы женщины в городе были в безопасности. Я проследила за планом с Сэмом, убедившись, что он уйдет ни с чем после своей измены. Мы планировали отвезти его в больницу, сочинив историю о том, как нашли его раненым в гараже. У него не было выбора, кроме как сотрудничать, если он хотел денег. Что касается Клары, я подозревал, что ее связь с отцом была сильнее, чем казалось, хотя у меня не было доказательств. Если бы наш развод стал отвратительным, ее отец мог бы лишить ее наследства, чтобы защитить свою репутацию. Я сохранил компрометирующее видео для рычага давления и отпустил ее, саркастически дав ей четвертак за то, что она была никчемной женщиной. Мы с Зоей сохранили отстраненную, поддерживающую дружбу. Я сожалел о жестокости, которую проявил к Кларе, но не о вреде, который я нанес Сэму. Страховка Зои оплатила его реконструкцию лица, и она дала ему больше денег, чем требовалось, хотя его обаяние в общении с женщинами давно исчезло. Несколько месяцев спустя я погрузился в депрессию. Клара переехала к своей сестре и обратилась за помощью, понимая, как сильно она просчиталась. Некогда доминирующая Клара теперь чувствовала себя больной, думая о хищниках и альфа-самцах. Хотя она иногда скучала по мне, я не жалел о том, что оставил ее одну, чтобы столкнуться с последствиями ее предательства.